Если вдруг забудешь среди будней, страстей и дел, прочитай записку и вспомни, как ты хотел долететь до солнца, спуститься на дно морей, стать большим и сильным, влюбиться, спасать людей. И если вдруг забудешь, то почерк неровный мой из далеких далей, как голос, придет домой и тебе расскажет, напомнит, благословит. Никаких секретов, все просто, простор открыт. Не смотри на возраст, на цены, считаясь нить. Не ленись быть чутким, любить, танцевать и петь. Не ищи оправданий, предлогов и связей дня. Раздавай улыбки, прощай и не помни зла. Среди всех болезней, несчастий, сомнений, бед оставайся верным, не бойся, иди на свет. Через все тревоги, как в шторме сквозь ночь ладья, рассекая волны и без жалоб обид нытья. Если будешь делать, то делай от всей души, остальное мусор. Будь честным и не спеши. Растворись в природе, в молчании, в любви, в труде. Будь простым и смелым. И помни, что Бог.